так, мы продолжаем сжигать секретные документы. Костер опять почему-то затухает. Видимо, он боится видеосъемок. Мы наблюдаем отличную погоду. Такая погода, как правило, стоит в Сочи в декабре, а у нас на Магадане в июле. Такая погода — это не редкость, а скорее даже данность, так скажем, такая. Это я снимаю себе на память, чтобы в Москве не сильно скучать по Магадану. Или, скажем, вообще не скучать. Ладно, всем пока. Если магаданцы разогреваются таким образом, что разжигают костры, только так можно разогреться у нас на Колыме.